Дровяной камин Визиера. Это первый камин ТМФ с большим полукруглым светопрозрачным экраном. Элегантный и лаконичный дизайн с первого взгляда выделяет этот камин среди подобных изделий. В первую очередь это полукруглое жаропрочное стекло, через которое удобно наблюдать за красивой картиной пиролизного горения древесины, за счет которого достигается эффект парящего пламени в этом камине. Футирующие плиты, расположенные по бокам, сзади, снизу и сверху топливника, являются хорошим теплоизолятором, благодаря чему в топливнике создается максимально возможная температура для наиболее полного сгорания всех компонентов топлива. Управление подачей первичного и вторичного воздуха в топливник производится двумя ползунами, расположенными под нижней поверхностью камина. Над дверцей также предусмотрен паз для нерегулируемой подачи горячего воздуха на стекло, что обеспечивает его пиролизную самоочистку. Большим преимуществом камина является более чистое стекло, поскольку высокая температура горения и нисходящий на стекло воздушный поток не дают ему темнеть. На верхней горизонтальной поверхности и на задней стенке камина сделаны отверстия для установки патрубка дымохода на выбор потребителя – вверх или назад.